Кошка-дядьки. Существуют они или нет? Девочку на портрете зовут Фрося. Она жила в деревне под присмотром деда с бабушкой, потому что мама работала в городе. Фрося обладала тяжелым характером и поэтому почти не обзавелась друзьями. Она любила проводить время одна, увлекалась страшилками и мистическими байками. Фрося регулярно агитировала пацанов сходить в заброшенную школу, пролезть ночью на стройку. Ей было важно показать всем, что она не трусиха. И вот однажды она притащила котенка из очередной заброшки и рассказывала всем, что там живут существа-кошка-дядьки, которые больше похожи на людей с головами котов. И они плохо обращались с этим малышом, поэтому она совершила акт спасения животного. Как думаете, назвездела Фрося или нет?